Всем здравствуйте, подписчики и не подписчики. Вот получил только что очередную посылку. Вот. Ну, по названию ролика вы знаете, что это такое. Это мультитул должен быть. Мультитул Ганза 202. Вот. Эта посылка была заказана 17 января этого года. Ну, почти месяц вот она пришла в Казахстан. Стоимость ее 25,70. 25 долларов 72 цента. Но будем ее открывать вот тоже ножом Ганза. Сейчас мы. Так что упакована, как видите, хорошо. Шла она почтой. Так, почтой. Вот, почтой Гонконг с трек-номером. Вот, сейчас упакована очень хорошо. Должна быть подарочная упаковка. В коробочке. Сейчас посмотрим. Продавец, кажется, девушка очень хорошо упаковала. В сторону. Вот и сама коробка, как видите, вот, упакована очень хорошо. Сейчас откроем. Вот. У меня мультитул есть. Я заказывал давно в Тинодиал, но он меня не устраивает. Я потом покажу вам, что он из себя представляет. Вот, как видите, хорошо очень. Все пустая, хорошо очень упаковано. Вот. Очень хорошо упаковано. Вот она, коробочка Ганза. Вот. Г202. Вот такой вот. Что мы тут имеем? Так, вот в чехле. Застежка такая вот фирменная, Ганза. Такой вот чехол. Что мы здесь имеем? Все, пустая коробочка. Вот такой вот прайс. Все его функции, картинки здесь цветная, иллюстрированное все. Очень хорошо такой мультитул на подарок. Дальше. Вот сам мультитул. Вот. Такая вот чехол. Жесткий, очень хорошо, качественно сделан. Такой вот. Вот сам мультитул. Как он упакован. Силикагель, чтобы влажность убрать, чтобы не заржавел. Он вроде бы из нержавейки сделан. Вот такой вот. Все вы видели. Такой прекрасный мультитул. Очень хороший. Сейчас модель есть Ганза 303, кажется, но он дороже, долларов на 12. Я уже заказал этот, а потом не стал отменять заказ. Но все увидели здесь вот. Вот меня интересует.
очень хорошие пассатижи, так как вот здесь вот мне нравится, что есть пружина возврата, очень удобно. Вот. Ну, здесь я не буду говорить, тут есть ножницы, 22 инструмента, есть вот такие вот насадки. Здесь шестигранники, плоские отвертки. Вот. Вот такие. Ну, все пришло нормально. Все рабочее, как видите. А у меня вот такой вот был. Сейчас я покажу. Я заказывал в том году. Вот такой вот мультитул. Я обзор не делал на него, но он совсем принцип другой. Вот так вот он работает. Но здесь нету пружины. Очень неудобно. Я один раз даже пальцы прищемил. Вот такой вот он. Ну, здесь ножниц нету. Правда, фиксация есть. Фиксируется с помощью вот этого. Вот так вот. Складывается. Но все равно он немножко неудобный. Брошу его в машину и пусть валяется там. Машина. Тоже имеется чехол. Он дешевый, там где-то около $13. Вот. А вот этот симпатичный. Нравится и больше здесь функций, конечно. Я не буду открывать их все. Вот. Такие вот здесь. Все вы видели, в интернете очень много. Это все показывает. Ну все. Вот такой вот мультитул. Так что ссылку на продавца я оставлю внизу. Там девушка очень хорошо, быстро она отправила. Заказывал я до китайских праздников. Я еще заказывал, но еще не пришли вот, которая посылка с трек-номером. Вот это вот первая пришла после китайских праздников. Остальные вроде отправлены, но еще даже на таможню Казахстана не поступили. Ну все, всем спасибо за внимание. До свидания.